Самое мощное оружие в разговоре — это не твои слова, это твое молчание. Хочешь узнать секрет, как заставить любого выложить всю правду? Когда человек закончил говорить, не отвечай. Просто смотри ему прямо в глаза с легким прищуром. Пауза создает невыносимое давление. Мозг собеседника начнет паниковать и заполнять тишину лишней информацией. Он выдаст все, что пытался скрыть. Хочешь владеть ситуацией? Твой следующий урок в кодексе.